самосознание территориальной целостности государства. А эпиграфом для своего выступления я взял слова Карла Чапка. Сначала они всех нас называют славянами, а затем славян русский. Вот. И этот мой этот доклад будет несколько э, в разрез идти сегодняшнему заседанию. Почему? Потому что он ну, исключает исторический аргумент, в общем-то, в некотором смысле. Из, э... да, Извини, извините, Нам что будет важно знать? Почему вот эту историю, что тут доповедалось потом как-то перекрутили, И вы да. это сможете нам... Поясни, <связь> ну, я так разумею. Сейчас, сейчас вы сами увидите, о чем, собственно говоря, речь. Сначала, ну, мое, в чем структура выступления, собственно говоря, структура доклада делится так. Первое это фонд русский мир, второе идеология или идеологии русского мира. Ну и какие небольшой вывод из этого всего. Собственно говоря, еще в 2002 году на государственном совете Российской Федерации Путину было, в общем-то, высказано такое мнение по поводу того, чтобы создать некий фонд. Подумали, решили, чтобы его назвать русским мир». Собственно говоря, и был он нужен для того, чтобы, как они тогда выражались, осопременить межнациональные вот, и международные связи и фактически заменить такие структуры, как Россотрудничество, которое 80 лет до этого, собственно, просуществовало. Вот. А уже в 2007 году этот процесс запустился, фонд э, объявили, тогда был э, год русского языка, риторика, в общем-то, соответствующая подходила, под это дело Путин объявил, выступил и впервые, так сказать, концептуально высказался по поводу русского мира. Вот. И там были такие слова, которые сейчас довольно <coughs> звучат интересно в данном контексте, что, мол, русский мир мало того, что это не просто Россия, но и как бы все эти культурные и прочие связи, Русский язык, естественно, и сказал о русском языке такой российский президент, что русский язык никогда не станет языком ненависти и вражды, ксенофобии и изоляционизма. Вот.